В грязи, во мраке, в голоде, в печали. Где смерть, как тень, тащилась по пятам. Такими мы счастливыми бывали. Такой свободой бурную дышали, что внуки позавидовали бы нам. О да, мы счастье страшное открыли, достойно невоспетое пока. Когда последней коркой делились, последней щепоткой табака. Когда вели полночные беседы у бедного и дымного огня. Как будем жить, когда придет победа, всю нашу жизнь по-новому ценя? И ты, мой друг, ты даже в годы мира, как в полдень жизни, будешь вспоминать дом на проспекте красных командиров, где тлел огонь и дуло от окна. Ты выпрямишься вновь, как нынче молот, ликуя, плача, сердце позовет и эту тьму, и голос мой, и холод, и баррикаду около ворот. Седьмая симфония. Грандиозная премьера. Сегодня в 21:20 на канале «Россия».